Гриза, весна, Марта, звездочка, Гаврюша, радуга, Лада новая, Веда, Харитоша. Все на месте. Вот так выглядит козья идиллия. Им больше ничего не надо для счастья. Просто чтобы быть рядом с ними. Это я огород вышла покопать. Все свое ношу с собой. Вот еще раз. Гриза. Весна. Харитоша. Марта. Звездочка. Лада новая. Гаврюша. Радуга. Веда. Сразу трава всем понадобилась. Вспомнили, что траву, оказывается, козы едят. Оказывается, коз выпускают пастись, а не орать под окнами. Вот еще цесаревна к нам бежит в компанию. Еще одна. И сразу тишина.